На повестке дня один из самых актуальных вопросов, волнующий корпус депутатов столицы – безопасная эксплуатация газовых приборов жителями. Уже который год депутаты городского совета совместно с представителями надзорных органов проводят работу по профилактике нарушений. В этом году рейдовые мероприятия продолжились уже в различных точках общепита, где выявлено немало нарушений. В основном дислокация магазинов, кафешек и общепитов у нас находится в первом микрорайоне. Мы начали проверять магазины, кафе, так как они были расположены на первых этажах многоквартирных домов. В ходе проверки нами были выявлены грубейшие нарушения. Одно самое грубое нарушение, что, например, в местах общепита в кухнях стояли газовые баллоны. Это одно из таких грубое нарушение. Были даны предписания для устранения нарушений. 15 марта, то есть в пятницу, нами был проведен рейд по этим точкам. Третий рейд уже по одним и тем же точкам мы провели уже контрольные рейды, посмотреть, устранены или не устранены. Практически все нарушения были устранены. Следующий вопрос от депутатов – почему износ газовых уличных сетей в Магасе составляет порядка 65%? На него отвечает руководитель Назранского отделения «Газпрома». Виталий Семенов отметил, что проблема кроется вовсе не в человеческом факторе. Грунты в Ингушетии очень обладают таким свойством, как высокая коррозионная активность. То есть это, грубо сказать, если мы железо зароем с вами в землю, оно начнет ржаветь, быстро ржаветь. Есть грунты с низкой коррозионной активностью, но, к сожалению, в Ингушетии очень сильная коррозионная активность. В этой ситуации все подземные газопроводы должны находиться под защитой. То есть специально принимаются меры, подается определенный потенциал на газопроводы, который препятствует разрушению газопровода. В городе Магас вот эти все бесхозные сети находятся без защиты. Еще один вопрос, волнующий многих жителей столицы, озвучил депутат горсовета Тимирлан Ужахов. Назрановское отделение «Газпрома» обслуживает сразу два муниципальных округа – Назрань и Магас. В столице около 7 тысяч абонентов и всего 2 специалиста, занимающихся техобслуживанием и проверкой газовых сетей. По мнению депутата, целесообразно создать в Магасе отдельный газовый участок по техобслуживанию. Просьбу Виталий Семенов взял на заметку. Вопрос постарается рассмотреть после официального обращения в отделение «Газпрома». Вы напишите и протокольно давайте пропишем этот момент. Да? Мы рассмотрим дальше о наших возможностях и о наших решениях. Мы вам соответствующим образом доложимся. Либо на заседании следующем, куда вы нас пригласите, либо в письменной форме доложимся. На совещании отметили, что вопросы, озвученные на встрече, постараются решить в ближайшее время. Дана Плиева, Магомед Шаухалов, Магомед Белакиев. Новости 24.